ощущая безмерность мгновения, как пушинка по ветру стремлюсь, заслоняя ладонью забвенья, вижу свет, вижу свет, я молюсь над лугами, как синяя бабочка. Пролетаю глухие леса, не от слез за ночь вымокла наволочка, не от скуки немы голоса. Кто я в мире бескрайнем потеряна, между небом и твердой землей? Человек или просто материя? Среди своих оставаясь чужой. Что за звук? Это время так тикает. Почему? И куда не понять? Воробей между соснами прыгает. В полночь сил не осталось летать. Успокоились мысли незримые, и деревья, готовясь ко сну, под корой прячут чувства ранимые. Мир понять безупречный рискнул. Только ангел танцует неспосланный, упиваясь сквозь звезды луной и фонарь непогашенный, фосфорный, не дает быть во мраке одной. Кто я? Что я? Порою не знаю. Почему? И куда тороплюсь? Пред Всевышним колени склоняю. Вижу свет, и молюсь.